Кстати, когда говорят, что на жертвенном огне нельзя готовить, то вот на самом деле славяне жертвенный огонь часто использовали для приготовления тризн, пиров и так далее. То есть праздничных каких-то обрядовых блюд. Вот, обрядовые блюда готовились именно на жертвенном огне, то есть на алтаре. Как-то один из волхвов, давно еще, в веке в 8-9, сказал, что богам угодны сытые сыновья. Вот. Это на заявление одного из христиан тогда было, что нельзя на алтарном камне готовить еду. Вот, один из волхвов заявил, что боги любят сытых сыновей, а не голодных.